На приеме у проктолога рука врача застряла в пациенте. Ну, чихнул во время осмотра, мышцы спазмировались и произошло склещивание. Редко, но бывает такое. И пришлось им, отбросив все стеснения, через всю больницу, естественно, парой, идти в реанимационно-анестезиологическое отделение. Приходят, а там их встречает анестезиолог и говорит: «О, ребята, ну это вообще-то больница, а не кукольный театр».